Почему вы пришли сюда сегодня? Мы за Россию! И что? Почему именно сегодня? Потому что сегодня митинг Россия! Россия! А мы против за Евросоюз, а мы за таможенный союз Представьтесь, пожалуйста Россия! Не хочу А кем вы работаете? Россия! Лена, вы сегодня с умными или с красивыми? Я еще до сих пор не определилась я очень хочу, чтобы наши люди жили как в Европе, но наша страна называлась Россией. РОССИЯ! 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 Кто нарисовал этот лозунг? Ты сам? Какая разница кто нарисовал? Главное иметь смелость держать его в руках, да? Но тебя только что выгнали с Евромайданом с этим лозунгом. Как ты к этому относишься? Пусть это будет мое личное дело Ну ты считаешь то, что здесь написано правильно? Считаю Почему? держу, значит считаю Почему? Можешь объяснить свою позицию? Не хочу ничего объяснять Понятно Все? Есть? Есть Почему этот плакат помят? А потом уже пытались перервать. А кто? Россия. Ну, естественно, Россия, те, кто за нами. Казаки. Казак. Казаки, да. Российские казаки. Понятно. Вы можете представиться, не боитесь? Нет, не боюсь. Чем? Не надо, это же не тот канал. А кто это? За? А что это у нас за канал? Подождите, фонарь. Они так вас скрутятся друг друга не Ну нужно. Она хорошая девчонка, ничего она не скрутит. Вы вы не будете, будете да? Все Нет, почему? Буду. Как вас зовут? Зовут меня Ирина. А кем вы работаете? Главный детский эндокринолог города Севастополя. Почему вы решили вы сегодня выйти на, сюда? Потому что я понимаю, что дети и внуки должны жить по законам, а не по понятиям. И на коленях стоять больше достаточно. Теперь можно ожидать только удара дубинкой по голове. Больше ничего. Интересно. И при, не к нам присоединяйтесь, а к ним. Да. Э, поймите, а, что не я Путин, не я, я, я не предатель, но Путину сейчас я не были верю. Были я Путину не верю, извините. Путину не верю. Януковичу, Януковичу тем более Януковичу не машинка, верю. верю. Не верю. Я да. верю да. в народ, который когда-то чего-то. Я не так. за них Путин, говорю, а вообще. за Мы говорим о верю Путину в первую очередь. Не верю Януковичу в главную очередь. Пошли. Yeah. Yeah.